Вам большое. This Bala, this Bala. Yes, yes, Maharaj, it's me. My business is to go to Srila Prabhupada. Where is to you? You're back in the Holy Land? No, I'm still in the Holy Land. Israel is the Holy Land. You seen the buses? Okay. Om Agyana Timirandasya Agyananjana Shalakaya Chakshura Militanyena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobhistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Yadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yuta Padakamalam Shri Guru Vaishnavamscha Shri Rupam Sajajatam Sahagana Raghunathan Vitam Tam Sajivam Sadvetam Savadutam Padijana Sahita Krishna Chaitanya Devam Shri Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakan Vitamscha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Shrimati Bhakti Vedanta Swamini Iti Namane Namaste Sarasvati Deve С установкой Kripa Sindhu Vyeva Cha Patitanam Pavane Vyo Vaishnava Vyo Namo Namaha Namo Mahavaranyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Gora Tuishe Namaha Hey Krishna, Karuna Sindhu, Dinabandhu, Jagatpate, Gopesha, Gopika, Kanta, Radha, Kanta, Namostute, Tapta, Kanchana, Gaurange, Radhe, Vrindavanishadi, Vishabhanu, Sute, Devi, Anamami, Hare, Priya. Right. Okay, so we have today is a very auspicious day for Israel and for the world. Сегодня очень благоприятный день для Израиля и для всего мира. One group of Madhijis is going to make a 12-hour reading marathon. Одна группа Матыч собирается провести 12-часовой марафон чтения. So maybe some of them are here because I see the biggest attendance I've seen in a long time. Наверное, некоторые из них здесь, поскольку я вижу, что присутствует намного больше людей, чем обычно. So it was last week, just ended a few days ago, was it? Shravanam week, where they're trying to encourage everybody to do things like that. Сейчас закончилась как раз неделя Шраванам, когда мы пытались воодушевить всех проводить подобные мероприятия. Sometimes we, especially nowadays, it's very easy to get used to just listening to classes because they're so easily available. Иногда, особенно сейчас, мы можем привыкнуть слушать лекции, они очень легко доступны. We can just anytime go online and get a class from whoever we want. Мы можем залезть в интернет и услышать лекцию любого человека, кого хотим. Even Prabhupada's lecture is translated in different languages.
даже лекции Шрилы Прабхупады, переведенные на разные языки. Sometimes we forget where it's all coming from. Иногда мы забываем, откуда все это берется. From Prabhupada's books. Из книг Шрилы Прабхупады. Prabhupada said that the books are better than him. Шрила Прабхупада сказал, что книги лучше, чем он сам. His purports are his personal ecstasies. Его комментарии — это его проявление, его экстаза. Quite an amazing statement, actually. Это на самом деле удивительное утверждение. Because a devotee doesn't always like to show his ecstasies. Потому что преданные, в общем, не всегда любят показывать свой экстаз. But he expressed. Прабхупада никогда там не падал на землю и катался. In his purports, he expressed his realizations. Но в своих комментариях он выражал свои осознания. So Prabhupada is not like a scholar or something that just understands, knows a lot of slokas and stuff. Nothing like that. Не то, что он показывал, что он там знает очень много шлок, ничего подобного. А то есть гордился. When Prabhupada is talking about Krishna, he is with Krishna. Right there. Когда Шрила Прабхупада говорит о Кришне, он присутствует с Кришной. Maharaj, I'm sorry, I have to ask Yogamaya Mataji to continue because my internet is so bad, it disconnects. I hear half the words you're saying, so I might miss something. I'm very sorry. I have to read his own books. Шрила Прабхупада сам читал свои собственные книги. Йогамая Маджи, можете подхватить, пожалуйста? Просто не работает нормально. Devotees would be surprised, you know, because an author doesn't usually read his own book. Преданные были удивлены, потому что обычно люди не читают свои собственные книги. The prophet said, I want to see what Krishna has written. Но Шрила Прабхупада говорил, что он хочет увидеть, что Кришна написал. So this is what we get from reading Prabhupada's book. We get association, direct connection to the Goloka. Это то, что мы получаем, прямое общение на уровне Голоки. There are many other books, the Goswamis and stuff, which we should read, but after we have fully read and understood Srila Prabhupada's books. Есть много других книг Госвами, Ачарьев и так далее, которые мы должны читать после того, как мы прочли и поняли книги Шрилы Прабхупады. And even if we don't read any other books except Prabhupada's books, we'll get everything we need. Но даже если мы не прочитаем никаких других книг, кроме книг Шрилы Прабхупады, мы получим все, что нам необходимо. For going back to Godhead. Для того, чтобы вернуться обратно к Богу. If we're preaching, we need to read a lot and know different things. But to go back to Godhead, we just have to have faith. And we get faith from reading. Associating with people that have faith. Для проповеди нам нужно много всего знать и так далее. Но на самом деле нужна главным образом вера и возможность, и быть счастливыми. And Prabhupada said that in his poem he wrote right when he first arrived in America. I have no qualification, but I have firm faith in the holy name, given by the words of Srimad Bhagavatam. So
Because he had that faith, he was able to share it with, still is, with any number of unlimited people. Шрила Прабхупада, он написал это в своей поэме, когда он только приплыл, что у меня нет никакой квалификации, но у меня есть твердая вера, и благодаря этой твердой вере он до сих пор, он мог проповедовать, и до сих пор продолжает делать это. 12-hour reading marathon is a very ambitious and admirable idea. Итак, 12-часовой марафон чтения — это очень амбициозная и очень достойная идея. I hope you can get, you know, a lot of, devotees to join you. Я надеюсь, что вы сможете сделать так, чтобы многие преданные присоединились. They wrote that 20 Matajis are participating today. That's good. Хорошо. Pick up a few more along the way. Может, еще кто-то присоединится по дороге, по ходу. Do they all plan to stay for 12 hours or just come and go? Они все собираются 12 часов читать или просто немножко поучаствовать? And are you putting it... Are you broadcasting it, some kind of public internet thing? Вы как-то это собираетесь, бродкаст делать, чтобы это в интернете было доступно всем? Можно я скажу, Хари Кришна? Мои поклоны, Махарадж. Okay. Да, это будет нон-стоп такой, вот с 9 утра до 10 вечера мы будем нон-стопом читать книги Шрилы Прабхупады. Yes, we will read from 9 o'clock of the in the morning till 10 p.m. in the evening books of Srila Prabhupada nonstop. И это будет транслироваться на каналах непреданных и преданных. And it will be also distributed to the channels of the devotees as well as non-devotees. They both categories will be able to participate. Very good. Очень хорошо, говорит Махарадж. Recorded. Будете записывать это? Да, будет идти запись, и потом можно будет, какие-то отрывки выставлять еще в других группах. Yeah, they will record it, and then they will be able to distribute those small, reading parts to different other groups. Good. Хорошо. All right, well, that's very wonderful. Хорошо, это большое вам спасибо за эту идею. Это очень чудесная идея. Спасибо большое, Махарадж. Благословите нас, чтобы у нас все получилось, и мы как можно больше могли привлечь людей. We've been having 2 hours every day for how many months now? Сейчас я переведу на Макирте. Мы читаем каждый день по 2 часа уже. It's almost 6 months now, Гуруджи. Yeah, amazing. And Namakirti, she's like one of the organizers of this reading marathon, and she's asking if you will be willing to, give some blessings that they will be able to. Inspire some people to join and to get involved in this reading. Yeah, for sure. I'm praying for it. Махарадж говорит, конечно, он это благословляет, он молится о том, чтобы это было успешным. Of course, if people think they have to stay for 12 hours, they might hesitate. They have to know that, they can come and go. Конечно, если человек будет думать, что он должен, если подключился, и он обязан сразу все 12 часов сидеть, его это может напугать. Но если они будут знать, что они просто в любой момент могут подключиться и уйти, это уже по-другому. Okay, well, bless me that I can keep going and finish this Chaitanya Charitamrita, and everybody will be able to talk about it.
Ну что ж, вы тогда в ответ меня тоже благословите, чтобы мы могли закончить чтение читания Чаритамриты, и чтобы люди тоже вдохновились и могли потом это послание нести дальше, делиться им. The best way, you know, a lot of times devotees think we can't understand it or something, but that's not the real point. We're not reading to get free from karma or to get, we're just reading to associate with, you know, with Krishna and Prabhupada. Иногда преданные говорят, я вот читаю, но я все не понимаю, и все не ясно, но на самом деле цель чтения не заключается в том, чтобы освободиться от кармы или что-то в таком духе. Цель чтения этих книг заключается в том, что в этот момент, когда мы читаем, мы находимся в общении с Кришной. So, anyway, thank you. Anyway, it's very good idea. Поэтому я хочу еще раз вас поблагодарить, это очень хорошая идея. We had a question last night, you know, how can we revive our lost enthusiasm? Just go back to basics, just read Prabhupada's books like most of us did when we first discovered them. We read them a lot and we got super enthused, and then sometimes we get busy or even in devotional service, and we don't take as much time to read anymore, and then we can dry up. И вчера как раз на наших встречах вчера кто-то задал вопрос, а как возобновить свой энтузиазм? И как раз-таки один из самых эффективных методов восстановить свой энтузиазм в сознании Кришны — это читать книги Шрилы Прабхупады, потому что в наше время, когда Шрила Прабхупада был тут, каждая новая книга, которая появлялась, мы ее сразу взахлеб читали, и мы просто всегда все были суперэнтузиастичными и зажженными. И порой бывает, что мы настолько погружаемся в преданное служение, что наше чтение сходит на нет, и тогда наш энтузиазм бывает, что тоже сходит на нет. Поэтому очень важно During the lockdown, we got more than 20 every day, but went down to like 8 or 10, sometimes 15. But, you know, there's so many devotees. I hope they're doing something like this. Поэтому спасибо вам большое еще раз, и я надеюсь, что также это... я молюсь о том, чтобы больше преданных, в том числе с Израиля, что они тоже бы вдохновились читать больше. Потому что даже в начале вот этого локдауна, карантина, больше людей участвовали. Я надеюсь, что они что-то делают и чем-то занимаются и читают. Но так или иначе, моя молитва заключается в этом. So I'm going to advertise it that, you know, this is something that everyone should do. And I'm sure that the devotees who organize that Shravana week will be really happy to hear about this. И я также поделюсь новостью о вашей идее, о вашем марафоне, что вы делаете такое служение. Я поделюсь у себя. И я уверен, что преданные, которые от имени ИСКОН организовывали вот эту неделю Шраванам, им будет очень радостно знать, что вот такая инициатива произошла. Maybe we should have one at the temple. И может быть, мы даже вдохновимся у нас в храме такое сделать. Couple hours of just reading. Пару часов такого чтения. Because see, when the temple has programs, there's always prasadam, so there's always a certain percentage that come only for prasadam. И, например, в храме, если есть какая-то программа, есть прасад, то есть определенный процент людей, которые придут только на прасад. Which is one reason we have prasadam. Это одна из причин, почему у нас, в принципе, во время программы есть просад. But we want, you know, that... So sometimes if they come for prasad, they also hear a class and join the kirtan. So that's good. But on these Zoom meetings, you know, there's no other thing except to hear the class. Иногда они, конечно, послушают киртан или немножко катхи, но вот плюс того, что происходит онлайн, например, такие встречи в Зуме, что у людей нет другой причины, зачем приходить, они просто хотят прийти и послушать.
So we find out who's really got that taste. But anyone who just, you know, sits down and starts hearing Prabhupada's book, they always say it's a real life-changing experience. Just read the book. И мы таким образом можем увидеть, кто участвует в этом, у кого есть на самом деле вкус. И Шрила Прабхупада всегда говорил, что чтение этих книг — это всегда опыт, меняющий жизнь. И таким, это тот способ, по которому мы можем сейчас общаться со Шрилой Прабхупадой. Поэтому я думаю, что это очень существенно, и поэтому благословите меня тоже, чтобы я мог 12 часов нон-стоп читать. И иногда какой-то киртан тут и там вставлять. You know, that will help you to process what you've been reading. Это он говорит вам как идею, как наставление, вы можете это взвесить, что между чтениями вы можете вставлять короткий киртан, что, потому что это поможет переварить то, что было прочитано. То есть вы можете в вашем чтении вставлять короткие киртаны. Okay. Thank you very much. Спасибо вам еще раз большое. Спасибо большое, Махарадж. Спасибо огромное. Thank you. Thank you, Maharaj. They are very grateful for your work. Who is the organizer? Кто организатор вот марафона, Махарадж спрашивает. It's so nice to see so many at this class. I'd like to see it. Я не знаю, если можно так сказать, то я организатор, но в принципе нас много. Мы группы организовали. Анандини Матаджи, я и еще преданные, с которыми мы дружим. Нас много. It's a group of devotees that organized it. Namakirti, Anandini, Rupa, Mataji, and some other devotees, they came together with the idea and they organizing it. Yeah, great. Thank you. Спасибо вам. What will you be reading? А так что же вы будете читать? Мы будем читать тоненькие книжки Шрилы Прабхупады, вот «Путешествие вглубь себя», «Совершенные вопросы, совершенные ответы» и так далее. Вот эти вот все маленькие книжки. So they will read all the, you know, all the small books of Srila Prabhupada, the perfect questions, perfect answers, the journey to other planets and journey within, all these small books of Srila Prabhupada, they have like a lot of them in Russian. Well, good. All right. Good introduction. Yeah. Those are summaries of other books. So very good. Хороший выбор, очень здорово. Вот эти маленькие книги, это на самом деле краткое содержание других больших книг. Okay. Спасибо. So we can start with Chaitanya Charitamrita. Спасибо вам еще раз, и мы перейдем на чтение Чайтанья Чаритамриты. Спасибо, преданные. Махарадж очень доволен. И переходит на чтение. So we are Adi Lila, chapter 4, verse 135. My mark is on 106. So we finished 105 and now 106. 105 we finished. Yeah. 106. Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Nityananda Jaya Dvaita Chandra Jaya Prabhupada Varikada Baba Murti Prabhuda Anta Se Bhave Sukha Dukha Dute Niranta. The heart of Lord Chaitanya is an image of Sri Radhika's emotion. Thus, feelings of pleasure and pain arise constantly. Сердце Господа Чайтаньи — воплощение эмоций Шри Радхики. В нем постоянно меняются чувства радости и горя. Lord Chaitanya's heart was full of the feelings of Srimati Radharani, and his appearance resembled hers. Swarup Damodar has explained his attitude
Yes. Radha Baba Murti, the attitude of Radharani. When one engages in certification, material platform, can hardly understand Radha Baba. But when it was freed from the demands of sense gratification, can understand it. Radha Baba must be understood from the Goswamis, those who are actually controllers of the senses. In such authorized sources, it is to be known that the attitude of Srimati Radharani is the highest perfection of conjugal love, which is the highest of the five transcendental milo, and it is the complete perfection of love for Krishna. Комментарий. Сердце Господа Чайтани преисполнено чувств Шримати Радхарани, и он напоминает ее всем своим обликом. Сварупа Дамодара объяснил, что настроение Господа — это Рада Бава Мурти, умонастроение Радхарани. Тот, кто стремится удовлетворять свои материальные чувства, никогда не поймет Рада Бавы, но тот, кто свободен от потребностей в чувственных наслаждениях, может ее понять. Постигать Рада Бавы нужно под руководством Госвами, тех, кто по-настоящему владеет своими чувствами. Эти сведущие в духовной науке люди поведают, что настроение Шримати Радхарани является собой высшее совершенство супружеской любви, самое главное из пяти духовных рас. Супружеская любовь считается полным совершенством любви к Богу. These transcendental affairs can be understood on two platforms. One is called elevated, and the other is called super elevated. Loving affairs exhibited in Dwarka are elevated. The pastimes of Vrindavan, super elevated position is reached in the manifestations of the pastimes of Vrindavan. The attitude of Lord Chaitanya is certainly super elevated. Духовные отношения с Господом, как с супругом, бывают двух уровней – возвышенные и самые возвышенные. Возвышенные любовные отношения царят в Двараке, а игры во Вриндаване являются самый возвышенный уровень таких отношений. Господь Чайтанья, несомненно, находился на самом возвышенном уровне взаимоотношений с Богом. In the life of Chaitanya Mahaprabhu, an intelligent person, engaged in devotional service, you understand that he always felt that he had found Krishna and was enjoying the meeting. The significance of this separation and meeting is very specific. If someone tries to understand the exalted position of Lord Chaitanya without knowing this, he is surely misunderstanding. One must first become fully self-realized. Otherwise, one may misidentify the Lord as Nadara, the enjoyer of the dances of God, is committing the mistake of Vasa-Vasa, overlapping understanding. Из жизнеописания Шри Чайтаньи Махапрабху разумный человек, занятый чистым преданным служением, поймет, что в глубине сердца Шри Чайтаньи постоянно испытывал чувство разлуки с Кришной. Переживая эту разлуку, он иногда чувствовал, что обрел Кришну и наслаждается встречей с ним. Разлука и встреча, которую он переживал, имеет особую природу. И тот, кто не знает об этом, непременно потерпит неудачу в своих попытках понять возвышенное положение Господа Чайтаньи. Прежде всего, человек должен полностью осознать себя душой. В противном случае он может подумать, что Господь занимает положение Нагары и наслаждается девушками Враджа. Однако это не более чем раса-баса, смещение противоречащих друг другу понятий. Шарлилая Прабхуда Кришна Вираха Унмада Брама Майя Чайста Ада Палапа Майя Вада. In the final portion of his pastimes, Lord Chaitanya was obsessed with the madness of separation from Lord Krishna. He acted in erroneous ways and talked deliriously. Стих 107. В заключительный период своих игр Господь Чайтанья постоянно пребывал в безумии разлуки с Господом Кришной. Он поступал вопреки доводам рассудка и говорил как в бреду.
report. Lord Chaitanya exhibited the highest stage of feelings of a devotee in separation from the Lord. This exhibition was sublime because he was completely perfect in the feelings of separation. Materialistic persons, however, cannot understand this. Sometimes materialistic scholars think he was diseased or crazy. Their problem is that they always engage in material sense gratification. They can never understand the feelings of the devotees. Materialists are most vulnerable in their ideas. They think that they can enjoy directly perceivable gross objects by their senses, and they can similarly deal with the transcendental features of their Chaitanya. But the Lord is understood only in pursuance of the principles laid down by the Goswamis, headed by Sri Ramadan. Doctrines like those of the Nadia Nagari class of so-called devotees are never presented by authorized persons like Sri Ramadan or the six Goswamis. The idea of Gauranga Nagaris is simply an entity. They are completely unimental. Commentary. Шри Чайтанья Махапрабху явил самые возвышенные чувства преданного в разлуке с Господом. Эти чувства столь возвышены, потому что ощущение разлуки, охватившее его, достигло высшего уровня совершенства. Материалистам, конечно, этого не понять. Иногда мирские ученые думают, что он был болен или невменяем. Беда в том, что они поглощены материальными наслаждениями и не способны понять чувства преданного и Господа. Материалистам приходят в голову самые отвратительные идеи. Эти люди думают, что могут рассуждать о божественных качествах Господа Чайтани, продолжая предаваться плотским наслаждениям. Господа может постичь лишь тот, кто строго следует принципам, установленным Госвами во главе со Сваруп Дамодарой. Подлинные учителя, такие как Сваруп Дамодара или шестеро Госвами, никогда не провозглашают доктрину наподобие тех, что выдвигают Надия Нагари и подобные им псевдопреданные. Идеи Гауранги Нагари не более чем измышления, порожденные материальным умом. Radhikara Bhava Yaiche Urava Darshani Sei Bhavi Mata Prabhu Rahe Rajuji. This is Radhika went mad at the sight of Uddhava. So Lord Chaitanya was obsessed day and night with the madness of separation. Подобно Радике, обезумевшей при виде Уддавы, Шри Чайтанья Махапрабху днем и ночью был охвачен безумием разлуки. Those under the shelter of the lotus feet of Sri Chaitanya Mahaprabhu can understand that his mode of worship of the Supreme Lord in separation is the real worship of the Lord. When the feelings of separation become very intense, one attains the stage of meeting Sri Krishna. So-called devotees like the Sahadeas simply imagine they are meeting Krishna in Vrindavan. Such thinking may be useful, but actually meeting Krishna is possible through the attitude of separation taught by Sri Chaitanya. Комментарий. Только те, кто укрылся под тенью лотосных стоп Шри Чайтаньи Махапрабху, способны понять, что его поклонение Господу Шри Кришне в состоянии разлуки с ним представляет собой высшую форму поклонения Богу. Когда чувство разлуки становится особенно острым, преданный достигает состояния, в котором он встречается с Кришной. Kahaye Udari. At night he talked incoherently in grief with his arms around Sri Damodar's neck. He spoke out his heart in ecstatic inspiration. Еще кусочек прошлого комментария. Сахаджи, так называемые преданные, легкомысленно воображают, будто уже встречаются с Кришной во Вриндаване. Конечно, подобные размышления могут принести некоторую пользу, но настоящая встреча с Кришной может произойти лишь тогда, когда в человеке пробуждается чувство разлуки с ним. Именно этому учил Шри Чайтанья Махапрабху. Охваченный великим горем, он бессвязно говорил по ночам, обняв за шею Сваруп Дамодару. В экстатическом вдохновении он раскрывал ему все, что было у него на сердце. Дамодара.
Whenever a particular sentiment arose in his heart, Sukh Damodar satisfied him by singing songs and reciting verses of the same nature. The following is a lecture on the appearance day of Srila Bhaktisiddhanta Saraswati, given by his divine Какие бы чувства ни пробуждали сердце Господа, Сварупа Дамодара пел созвучные его настроению песни или читал подходящие стихи, радуя сердце Господа. Analyze these pastimes is not necessary now. Later I'll subscribe them. Сейчас нет необходимости подробно описывать эти игры. Я расскажу о них позже. Курве, Раджа, Кришняра, Чивида, Вайом, Дама, Комара, Боганда, Ара, Кайшара, Атуман. Formerly in Raj, Lord Krishna displayed three ages, childhood, boyhood, and adolescence. В Раджа Господь Кришна явился в трех возрастах: детском, отроческом и юношеском. Его юношеский возраст имеет особое значение. Бачая Навеши Кайла Комара Сапала Оганда Сапала Кайла Лана Сакавала. Parental affection made his childhood fruitful. His boyhood was successful with his friends. Родительская любовь наделила смыслом его детство, а его отрочество обрело смысл в обществе любящих друзей. Бари Асвадила Расараниям. In youth he tasted the essence of Ras, fulfilling his desires and pastimes as the Vasudevan, the Srimati Radharani, and the Gopi. В юности он наслаждался главной из всех рас и исполнял свои желания, предаваясь играм, подобным танцу Раса, вместе со Шримати Радикой и другими Гопи. Кайшора Vasari Lilayatina Parilasa. In his youth, Lord Krishna made all three of his ages and the entire universe successful by his pastimes of amorous love like the rest of them. Юность Господа Кришна, отмеченная любовными играми, такими как танец Раса, наделила особым смыслом все три периода его жизни и существование всей Вселенной. Сопи Кайшора Кавайо Манаян Мадхусудана Реме Спи Ратна Кутаса Чапасу Чапхита Хута. Lord Madhusudana enjoyed his youth, his pastimes on autumn nights, in the midst of the jewel-like milkmaid. Thus he dispelled all the misfortunes of the world. Осенними ночами Господь Мадхусудана наслаждался своей юностью, окруженный пастушками, подобными россыпи драгоценных камней. Тем самым он развеял все печали этого мира. Этот стих из Вишну Пурана. Бача Сучита Савари Бати Лала Кала Бага Бая Нарикам, Брия Кунчита Лучанам, Вира Чаян, Паде, Сахина Маса. Садвакша Вива Чита Кури, Макари Пандитча Сандита, Кайшорам Сапали, Кароти, Алаян Кунджа, Вихарам Кари. Lord Krishna made Srimati Radharani closed her eyes in shame before her friends by his words relating their amorous activities to this night. He showed the highest limit of cleverness
by drawing pictures of dolphins and various playful sports on their breasts. In this way, Lord Harry made it believe that he was successful at performing pastimes with Sri Radha and his friends. Господь Кришна стал рассказывать Гопи о своих любовных играх со Шримати Радхарани минувшей ночью, и она от стыда закрыла глаза. Тогда забавы ради, Кришна тут же с необычайной ловкостью нарисовал игривых дельфинов у нее на груди. Так Господь Хари наслаждался счастливой юностью, предаваясь в рощах Враджа играм со Шри Радой и ее подругами. Это цитата из Бхакти Расамрита Синдху, Шри Рупа Госвами. Avatar Shishyan Maturayan Madurakshi Radhikacha Abhavishyad Yambhita Vishrishishti Makarankastu Visheshtas Padatta O Purnamasi, if Lord Hari had not descended in material of Srimati Radharani, this entire creation, and especially the Господь Кришна, о Пурнамаси, если бы Господь Хари и Шримати Радарани не явились в Мадхуре, все мироздание и тем более Бог любви Кама утратили бы смысл своего существования. This is from the Vidagdha Madhava, spoken by Vrinda Devi. Это стих слова Шри Вринда Деви в пьесе Шри Рупа Госвами под названием Vidagdha Madhava. Капи нахилатина ванчита пурана каха асвадите яри карила ятана. Even though Lord Krishna, the abode of all mellows, had previously in this way chewed the essence of the mellows of love, still he was unable to fulfill three desires, although he made efforts to taste them. Таким образом, Господь Кришна, обитель всех рас, вкушал сладость любовных отношений, но как ни старался, он не мог осуществить три своих желания. Кришна каре ами хае расара нидана. I shall explain his first desire. Krishna says, I'm the primary cause of all this. Сейчас я поведаю о его первом желании. Кришна говорит, я изначальный источник всех рас. Пурнананда майя ами Чинмая Пурна Татва Радикада Премеяма Падая Унматам. I am the full spiritual truth and I am made of full joy, but the love of Srimati Radharani drives me mad. Я абсолютная духовная истина, я соткан из абсолютного блаженства, но любовь Шримати Радхарани сводит меня с ума. Наджани Радада Пене Аче Тата Бала Е Бале Амаре Кае Саврада Би Бала. I do not know the strength of Radha's love with which she always overwhelms me. Я не знаю, что за сила таится в любви Радхарани, которой она неизменно покоряет меня. Радикада Преме Гуру Ами Шишья Ната Сада Ама Нана Ниче Начая Ибата. The love of Radhika is my teacher and I'm her dancing pupil.
Prema makes me dance in various numbers. Любовь Радики мой учитель, а я ее танцующий ученик. Ее према каждый раз заставляет меня танцевать по-новому. Пада мула тутосо пунгаране ким иха круте нитчи сикшам бурука там фам мурти прати тарула там дигвидик су Куранти, Шай Лу Шива Брамати Паритос, Нартаянти Свапашча. О, my beloved friend Vrinda, where are you coming from? I am coming from the feet of Sri Hari. Where is he? In the forest on the bank of Radhakun. What is he doing? He's learning dancing. Who is his master? Your image, Radha, revealing itself in every tree and creature in every direction, warming like a skillful dancer, making him dance with me. Дорогая подруга Врида, откуда ты идешь? От стоп Шри Хари. Где же он? В роще на берегу Радакунды. Что он делает? Учится танцевать. А кто его учитель? Твой образ у Рады, явленный ему в каждом дереве и каждой лиане. Образ, который кружит перед ним. Как искусный танцор и увлекает его за собой. This text is from the Govinda Lilamrita, Krishna Das Goswami. Это текст из Говинда Лиламрита, написанный Кришна Дас Кавираджем Госвами. Nidya prema svade mora ayaye alada taha hate koti guna vada prema svara. Whatever pleasure I get from tasting my love for Srimati Radharani, she tastes 10 million times more than me. Сколько бы я ни наслаждался своей любовью к Радхарани, она своей любви ко мне испытывает наслаждение в 10 миллионов раз больше. Ами яйче параспара гируда дарма шаян. Рада према яйче сада гируда дарма маян. This is I'm devoid of all mutually contradictory characteristics. So Radha's love is always full of similar contradictions. Я исполнен противоречивых качеств, и точно так же любовь Радхарани всегда полна противоречий. Radha prema vibhujada badite nahi chane tatapi se chane chane badaya sadai. Radha's love is all-pervading, leaving no room for expansion. Still, it is expanding constantly. Любовь Радхи не знает границ. Даже заполнив собой все сущее, она неизменно продолжает расти. There is certainly nothing greater than her love, but her love is devoid of pride. That is a sign of its greatness. Поистине нет ничего более возвышенного, чем ее любовь, но в любви это нет и тени гордыни. Вот признак ее величия. Яха айте сунирмала дитя нахи ара тачапи сарвада вамья бхакра. Nothing is purer than her love, but its behavior is always perverse and crooked. Нет ничего чище ее любви, и все же в ней так много своенравия и лукавства. Vibhurapi kalayam sadadhyasiddham, guru api gaurava
Charyaya Virina Muhur Upachita Vikritapi Sudo Gayati Muda Drishi Radhi Kanu Radha. All glories to Radha's love for Krishna, the enemy of the demon Mura. Although it is all pervading, it tends to increase at every moment. Although it is important, it is devoid of pride. And although it is pure, it is always deceptive. Слава любви, которую Радха испытывает к Кришне, врагу демона Муры, уже беспредельная, она, тем не менее, с каждым мгновением нарастает. Она бесценна, но в то же время чужда гордыни, чиста, но полна лукавства. Something's happening here. You didn't hear me or something? No, I just I couldn't move my text. It's from the Donna Kale. Next, 132. Say Premada Shivadika Parama Ashaya. Say Premada Amihaya Devalavi Shaya. Shivadika is the highest abode of that love, and I am its only object. Предыдущий текст был из Дана Кели Калмуди, текст 132. Шивадика – наивысшая обитель этой любви, а я тот единственный, на кого она обращена. Nishaya Jatiya Mada Ashara Amahite Koshi Dana Jaya Kama. I taste the bliss to which the object of love is entitled, but that pleasure is Radha, and the abode of that love is 10 million times greater. Я наслаждаюсь блаженством, которое доступно любимому. Но Рада, любящая, испытывает наслаждение в 10 миллионов раз больше. Ашая джатия сута пайте манадая ятне ашвадите нали икари упая. Всем сердцем я стремлюсь познать блаженство, доступное любящему, и не могу, несмотря на все усилия, как же мне быть? Всем сердцем я стремлюсь познать блаженство, доступное любящему. Не могу, несмотря на все усилия. Как же мне быть? Кабу яри э премада айе ашрая табе э преманандера ану бабу айе. At some time I can be the abode of that love. Only then may I taste its joy.
Только если я сам когда-нибудь стану вместилищем ее любви, мне удастся познать радость, которую дарует эта любовь. Report. Vishaya and Ashraya are two very significant words relating to the reciprocation between Krishna and his devotee. The devotee is called the Ashraya, and his beloved Krishna is the Vishaya. Different ingredients are involved in the exchange of love between Ashraya and Vibhyam, which are known as Vibhava and Anubhava. Different ingredients are involved in the exchange of love between Ashraya and Vishaya, which are known as Vibhava, Anubhava, Sattvika, Vyabhachari. Vibhava is divided into two, Alambana and Udipana. Alambana is Ashraya and Vishaya. In the loving affairs of Radha and Krishna, Radharani is the Ashraya teacher and Krishna is the Vishaya. Transcendental consciousness, the Lord says. Комментарий. Вишая и Ашрая — это два важных слова, выражающих отношения между Кришной и его преданным. Преданного называют Ашрая, а Кришна — предметом любви преданного, Вишая. Трансцендентные любовные отношения между Ашрая и Вишая складываются из таких составляющих, как Вибава, Анубава, Сатвика и Вьябичари. Вибава бывают двух видов — Алабана и Удипана. Аламбана — в свою очередь, проявляется как Ашрая и Вишая. В любовных отношениях Рада и Кришна Радхарани занимает положение Ашрай, а Кришна является Вишаей. Божественное сознание Господа подсказывает ему: «Я Кришна, я испытываю наслаждение, доступное Вишае». Но наслаждение Ашрая и Радхарани во много раз сильнее. Чтобы познать счастье, испытываемое Ашрая, Господь Кришна пришел в образе Господа Чайтани Махапрабху. Radharani is the Ashraya teacher and Krishna is the Vishaya. The transcendental consciousness of the Lord tells me, I am Krishna and I experience everything. It's a Vishaya. I read it till the end already. Radharani is the Ashraya teacher and Krishna is the Vishaya. Transcendental consciousness of the Lord tells him, I am Krishna and I experience pleasure as a Vishaya. The pleasure enjoyed by Radharani, the Ashraya, is many times greater than the pleasure I feel. Therefore, to feel the pleasure of the Ashraya category, Божественное сознание Господа подсказывает ему: «Я Кришна, я испытываю наслаждение, доступное Вишае, но наслаждение Ашрая Радхарани во много раз сильнее. Чтобы познать счастье, испытываемое Ашрая, Господь Кришна пришел в образе Господа Чайтани». Krishna was curious to taste that love. His eager desire from that love increasingly blazed in his heart. Так размышляя, Господь Кришна чувствовал желание познать эту любовь, и желание это все сильнее разгоралось в его сердце. Эка шуна ара вагара пракара Sva Madhurya Deki Krishna Parina Vishaya. That is one desire, now please hear another.
seeing his own identity. Это одно из желаний Господа. Теперь услышьте о другом. Увидев собственную красоту, Господь Кришна задумался. Абхута нанта пурнамара мадурима виджагате ихаракея нахитая сима. My sweetness is wonderful, infinite and full. No one in the three worlds can find the same. Сладость моей красоты поразительна, безгранична и абсолютна. Никто в трех мирах не обнаружил ее предела. Эй, према дворе нитча, бари гахте кале, амара мадурья амрита асваде сантале. Радика, by the strength of her. Only Radhika by the strength of the Lord Krishna. Yadyapi Nirmala Radhara Satprema Darpana Tatapi Swachata Tara Vade Chane Chana. Although Radha's love is pure like a mirror, its purity increases at every moment. Только Радика, благодаря своей любви, во всей полноте наслаждается моей мадурией и сладостной красотой. Любовь Радхи чиста, как зеркало, но с каждым мгновением она становится еще чище. See, our attendance went down from 28%. Amara Yanahi Bhadite Avakashe. Edar Panera Agenava. My sweetness also has no room for expansion. It shines before that mirror, mirror, mirror. Сладость моей красоты тоже беспредельна, но перед этим зеркалом она начинает сиять все новыми и новыми оттенками. Ман мадурья радада према доне хода кари чане чане баде гане теха нахи. There is a constant competition between my sweetness and the mirror of Radha's love. Моя мадурия и зеркало любви Радхарани пытаются превзойти друг друга, но в их вечном состязании нет победителя. There is competition between my sweetness and the mirror of Radha's love. Both go on increasing, but neither knows defeat. Моя мадурия и зеркало любви Радхарани пытаются превзойти друг друга, но в их вечном состязании нет победителя. Амара мадурия нитча нава навахая сва-сва према анурупа бхакте свадая. My sweetness is always newer and newer. Devotees taste it according to their own respective love. Моя мадурия всегда присуща новизна. Преданные наслаждаются ею в зависимости от моей любви, которую они испытывают ко мне. Дарпан аджи теки яда апана мадури асвадите майя лоба асвадите нари. If I see my sweetness in a mirror, I am tempted to taste it, but nevertheless I cannot. Видя в зеркале свою сладостную красоту, я хочу изведать ее вкус, но никак не могу этого сделать. If I deliberated on a way to taste it, I find that I hanker for the position of Radhika. Когда я размышляю над тем, как насладиться сладостью моей красоты, я обнаруживаю в себе желание оказаться на месте Радхарани. Look for it. Krishna's attractiveness is wonderful and unlimited. No one can know the end of it. Srimati Radharani alone can relish such extensiveness from her position in the Ashraya category.
the mirror of Srimati Radharani's transcendental love is perfect and clear, yet it appears clearer and clearest in the transcendental method of understanding Krishna. In the mirror of Radharani's heart, the transcendental features of Krishna appear increasingly new and fresh. In other words, the attraction of Krishna increases in proportion to the understanding of Srimati Radharani. Each tries to supersede the other. Neither wants to be defeated in increasing the intensity of love. Desiring to understand Radharani's attitude of increasing love, Lord Chaitanya appeared, Lord Krishna appeared as Sri Chaitanya Mahaprabhu. Комментарий. Привлекательность Шри Кришны удивительна и безгранична. Ей нет предела. Насладиться ею во всей полноте может только Шримати Радхарани, занимающая положение Ашарай. Зеркало ее божественной любви абсолютно чисто, но в процессе духовного познания Кришны оно становится все чище. В зеркале сердца Радхарани божественные черты Кришны отражаются со все большей свежестью и новизной. Иными словами, чем глубже Шримати Радхарани познает привлекательность Кришны, тем более привлекательным он для нее становится. Так они стараются превзойти друг друга. Никто из них не желает уступить другому в силе любви. Чтобы самому испытать чувство неизменно возрастающей любви к Шримати Радхарани, Господь Кришна явился в образе Шри Чайтаньи Махапрабху. Apare kalita purvakas chamatkara kari spurati mama dharyanesha madhurya pura ayam aham api manta prakshayam buddha chaitaha sarvasam upaboktam kanaye varikeva. Who manifests an abundance of sweetness greater than mine, which has never been experienced before and which causes wonder to them. Alas, I myself, my mind bewildered upon seeing this beauty, impetuously desire to enjoy it like Shrimati Radharani. Кто превзойдет меня в богатстве, мадуре, неведомой прежде всех приводящих изумления? Однако теперь я сам изумлен и смущен ею. Я жажду насладиться этой красотой, подобно Шримати Радхарани. This text is from Lalita Madhava, Rupa Goswami. It was spoken by Lord Krishna when he saw the beauty of his own reflection in the jewel fountain of Goraka. Это текст из Лалита Мадхава, 8.34, Шрила Рупа Госвами. Его произнес Господь Кришна, когда увидел свое отражение в драгоценных камнях фонтана Дабараки. Krishna Madhurya Eka Swabhavika Bala Krishna Ari Nara Nari Padaye Chanchala. The beauty of Krishna has one natural strength that thrills the hearts of all men and women, beginning with Lord Krishna himself. Красота Кришны таит в себе особую силу. Она волнует сердца всех женщин и мужчин, начиная с самого Господа Кришны. Shravane darshane akarshaye sarvamana apana asvadite krishna karena yatam. All minds are attracted by hearing his sweet voice and flute or by seeing his beauty. Even Lord Krishna makes efforts to taste that sweetness. Всех и каждого чарует его сладостный голос, звук его флейты и его прекрасный облик. Даже Господь Кришна пытается вкусить этой сладости. Эй, мадурьямрита пана садае кале, Кришна шанти нахе Кришна, паре нирантаре. The thirst of one who always drinks the nectar of that sweetness is never satisfied. Rather, that thirst increases constantly. Тот, кто постоянно пьет нектар его красоты, никогда не утолит своей жажды. Наоборот, она будет только усиливаться. Трипта Айя Каде Дидира Ниндана.
Abhidagda Vidibala Najane Sridhana. Such a person being unsatisfied begins to blaspheme Lord Brahma, saying he does not know the art of creating wealth. He is simply inexperienced. Не чувствуя удовлетворения, такой человек клянет Господа Брахму, упрекая его в неопытности и неумении созидать. How then shall I see the lovely face of Krishna? Он не дал мне миллионов глаз, чтобы взирать на красоту Кришны. Он дал только два, да и те моргают. Как же мне насладиться чарующим ликом Кришны? Аткатиньят Бхаван Вани Кананам Кутир Югайате Твам Апашьятам Kotila Kunsalam Shri Yatam Chate Jada Udikshatam Pakshma Vidvisham. The gopis said, O Krishna, when you go to the forest during the day and we don't see your sweet face, which is surrounded by beautiful curling hair, half the second becomes as long as an entire age. And we consider the Creator who has put eyelids on the eyes. Гопи сказали, о Кришна, когда ты уходишь в лес, и целый день мы не видим твоего прекрасного лица, обрамленного чудесными кудрями, даже полмгновения тянется для нас, как тысяча лет. А глядя на тебя, мы принимаемся ругать за глупость Творца, который наделил наши глаза моргающими веками. Gopyascha Krishnam Vipalabhya Chidara Vishnam Yat Prekshana Jishishu Pakshna Kutam Kutam Ti Vipir Vidhi Kutam Alam Parirabhya Sarva Tad Bhavam Apur Api Nitya Vijyam Virasam. The gopis saw their beloved Krishna at Kurukshetra after long separation. They secured and embraced him in their hearts, through their eyes, and they attained a joy so intense, not even perfect yogis can attain it. The gopis cursed the Creator for creating eyelids, but interfered with their vision. На Курукшетре после долгой разлуки гопи увидели своего возлюбленного Кришну. Глядя на него издали, они поместили его в свои сердца и крепко обняли. Ощутив в этом радость, неведомую даже самым совершенным йогам, гопи проклинали Творца за то, что он создал веки, мешавшие им смотреть на Кришну. Кришна Балокана Жина Митра Алла Нахинана Ей Джана Кришна Деке Сей Бхагана Джана. There is no consummation for the eyes other than the sight of Krishna. Whoever sees him is most fortunate. Предыдущий стих из Шримад Бхагаватам. Следующий стих. Глаза даны только для того, чтобы лицезреть Господа Кришну. И тот, кто его видит, поистине удачлив. Акшанджатам палам видам на рам видама татья пашун Anu Vishesha Yatonya Sai Vakram Vijesha Sutayora Anuvena Justam Yairva Nipitam Anurakta Kataksha Motam. Gopi said, O friend, those eyes that see the beautiful face of the sons of Maharaj Nanda are certainly fortunate. With these two sons under the forest, surrounded by their friends, as in the cows of the forest. They hold their flutes to their mouths and glance lovingly in the presence of the Dalai. With those who have eyes, we think there is no greater object
vision. Гопи сказали: «О, подруги, велика удача тех, чей взор устремлен к прекрасным лицам двух сыновей Махараджи Нанды. Гоня перед собой коров, они вместе с друзьями удаляются в лес. Они держат у своих губ флейты и с любовью смотрят на жителей Бриндавана. Нам думается, что любой, у кого есть глаза, не найдет лучшего зрелища». Like the gopis, one can see Krishna continually, that's one is fortunate enough. In the Brahma Samhita, it is said that sages, whose eyes have been smeared with the ointment of pure love, can see the form of Shamsundar continuously in the centers of their hearts. This text from Srimad Bhagavatam was sung by the gopis at the advent of Charit season. Commentary. Если человеку повезет, он, как и гопи, сможет всегда видеть Кришну. В Брахма-самхите говорится, что мудрецы, чьи глаза умощены бальзамом чистой любви, всегда видят в своем сердце Шамасундара Кришну. А это текст из Шримад-Бхагаватам 10.27. Пропели гопи осенью второй шарат. Lavanya Saram Asamorgam Ananya Siddham Vidhi Vibhanti and Dhatvabhi Mangam Rapam Ekanta Dhamma Vashasa Shriya Aishwaryasa. From this. The women of Mathura said, what austerities must the gopis have performed? With their eyes, they always drink the nectar of the form of Lord Krishna, which is the essence of loveliness, and is not to be equaled or surpassed. That form is the only abode of beauty, fame, and opulence. It is self-perfect, ever-fresh, and extremely rare. Женщины Мадхуры сказали, какой же суровой аскезе должны были подвергать себя гопи, если они своими глазами всегда могут пить нектар образа Господа Кришны, средоточие несравненной и непревзойденной красоты. Его очарование — единственное вместилище красоты, славы и богатства. Это само совершенство, неувядающее и исключительно редкое. This text is from Srimad Bhagavatam, 10.41-44.14, spoken by the women of Mathura. They saw Krishna and Balaram in the arena of King Kamsa. Great wrestlers, Mystica and Chandra. Комментарий. Этот текст со Шримад Бхагаватам 10.44.14 произнесли жительницы Мадхуры, когда увидели Кришну и Балараму на арене состязания перед началом их сражения с Муштикой и Чанурой, могучими борцами царя Камса. Yahara Shavane Manahaya Talamala. The sweetness of Lord Krishna is unprecedented, and its strength is also unprecedented. Simply by one hearing of such beauty, the mind becomes unsettled. Господу Кришне нет равных в красоте, и никто не сравнится с ним в силе. Достаточно раз услышать о красоте Кришны, чтобы лишиться покоя. Krishnara Madhurya Krishna Upajaya Loba Samyak Asvati Tenare Mane Vahe Chobha. Lord Krishna's own beauty attracts Lord Krishna himself, but because he cannot fully enjoy it, his mind remains full of sorrow. Красота Кришна привлекает даже его самого, но он не может сполна насладиться ею, потому его одолевают грустные мысли. Eta vrittiya hetura kahilavi varana vrittiya hetura ebe sunaha lakshana. This is a description of his second desire. Now please listen as I describe the truth. Такова вторая причина, по которой Господь Кришна пожелал мне зайти на землю. Теперь послушайте, что я расскажу о третьей. Atyanta Nibuddha Te Rasara Siddhanta
Swarupa Gosani Matra Janena Ekanta. This conclusion of rasa is extremely deep. Only Swarup Damodar knows much about it. Наука о расе чрезвычайно глубока. Только Сваруп Дамодара знает ее во всей полноте. Еба кеха анья джане сехо танха айте чайтанья госан ира кеха ачанта марма ятами. Anyone who claims to know it must have heard it from him, for he was the most intimate companion of Lord Chaitanya Mahaprabhu. Если кто-то еще слышит на таком этой науке, то лишь потому, что слушал разъяснения Сваруп Дамодары, самого близкого спутника Господа Чайтани Махапрабху. Гопи Ганера Премера Руда Баба Нама Вишуда Нирмала Према Прабу Нахе Кама. Love of the gopis is called Ruda Baba. It is pure and spotless. It is not at any time lost. Любовь гопи называется Руда Бава. Она безукоризненно чиста. Ее ни в коем случае нельзя считать вожделением. I've already explained the position of the gopis in their loving dealings with Krishna is transcendental. Their emotion is called Ruda Bava. Although it is apparently like mundane sex, one should not confuse it with mundane sexual love. For it is pure and unadulterated love of Godhead. Комментарий. Как уже объяснялось, положение гопи в любовных отношениях с Кришной всецело духовно. Чувства, которые они испытывают, называются рудха-бавой. Хотя на первый взгляд эти чувства кажутся похожими на мирскую любовь, их не следует путать с отношениями мужчины и женщины в материальном мире. Любовь гопи – это чистая, ничем не оскверненная любовь к Богу. Премайва гопа раманам кама ит ягамат пратам ит юда вадайо пив гейтам ванчанти бхагават яха. The pure love of the gopis has become celebrated by the name Lhas. The dear devotees of Lord headed by Sri Uddhava decided to taste that Чистую любовь гопи прославляют, называя вожделением, но близкие Господу преданные во главе с Удовой жаждут вкусить такой любви. Это стих из книги Шрилы Рупы Госвами Бхакти Расамрита Синду. Yeah, I think, you know, no need to translate when it just says this is from Kriman Bhagavatam, because I already said it, and you don't change the word. Right? Okay. Yeah. Kama prema donha kara vivini lakshana lova arahema yaiche swarupe vilakshana. Lust and love have different characteristics, just as iron and gold have different nature. Вожделение и любовь также отличаются друг от друга, как железо и золото. One should try to discriminate between sexual love and pure love. But they belong to different categories, and a gulf of difference between them. They are as different from one another as iron is from gold. Комментарий. Человеку необходимо попытаться понять различия между плоской и чистой любовью. Это два разных чувства, имеющих абсолютно разную природу. Между ними такая же пропасть, как между железом и золотом. So iron and gold are both metal, but there's certainly a big difference. Конечно, что железо и золото – это оба металла, но очевидно, что между ними есть очень большая разница. Well, iron can be more useful in many ways, because you can build cars or houses. But gold drives people crazy. С какой-то стороны, железо, оно может быть более практичным металлом, потому что его можно использовать в строительстве и так далее, но при этом золото, оно сводит всех с ума. Iron is very hard. If you want to bend it, you have to heat it up like anything. Gold is very soft. With a tiny hammer, you can hammer it and shape it into different things.
золото очень твердое, и чтобы золото, а железо очень твердое, и чтобы его согнуть или поменять его форму, его нужно раскалить в большой температуре. А в то же время золото, оно очень мягкое, и даже ударив по нему хорошенько молотком, его можно сломать. So the Central Yuga is called the Golden Age. Кстати, Юга называется Золотым веком. Kali Yuga is the Iron Age. А Кали Юга это Железный век. Everything is made of iron. Buildings are made of iron. Из железа, орудия, здания, все из железа. Steel, iron. And they're digging up the earth and making new Grand Canyons to get more of it, but to get gold also they're doing it. И они разрывают всю землю до днища, чтобы добывать еще больше этого железа. Но также они пытаются иметь и золото. Krishna provides everything we need, but not as much as we are greedy for. That's the problem. Кришна предоставляет нам все то, что нам необходимо, но он не предоставляет все то, к чему мы так сильно вожделеем, чтобы ответить на всю нашу жадность. Он дает только то, что нужно. And people are realizing that more and more. И люди начинают это осознавать все больше и больше. It's very hard to change without a purified consciousness. И очень тяжело изменить такое восприятие без того, что очищается сознание. But Vaishnav lifestyle is a big step. We give up the basic simple activities and stop killing animals, especially makes a big difference in the karma. Но вайшнавский образ жизни он подразумевает отказа, по крайней мере, от основных этих вещей. Вот эти четыре принципа, отказ от убийства животных и так далее, это уже одно это делает большую разницу для всего мира. And we should be, you know, very conscientious. It's Krishna's energy and we should not waste it. We should just use what we need. И в то же самое время нам надо очень осознанно жить и понимать, что все является энергией Кришны, и нам не стоит злоупотреблять и брать больше, чем нам нужно. Atmindriya Priti Vanchatare Bale Kama. Krishnendriya Priti Chadare Kama. The desire to gratify one's senses is kama, lust. But the desire to please the senses of Krishna is prema, love. Стих 165. Желание удовлетворять собственные чувства именуется камой, вожделением, а желание услаждать чувства Господа Кришны называется премой или чистой любовью. Revealed scriptures describe pure love as follows. Sarvatra dhamsha rahitam satyapi dhamsa karane yad bhava bandhanam yunam sa prema parikirtita. If there is ample reason for the dissolution of conjugal relationship, and yet such dissolution does not take place, such a relationship of intimate love is called pure. That's interesting. Комментарий. Чистая любовь описана в шастрах так. Если любовные отношения сохраняются, несмотря на серьезные причины для их разрыва, то такие отношения считают чистыми. I guess that you could take it like, say, a couple is not getting along and they're having many, many problems. But still they try to work it out, they don't divorce. And that means, you know, there's some real love in it. И, ну, скажем, если взять пример, что есть пара, у которых есть какие-то сложности в отношениях, но при этом они не расходятся, а они очень искренне стараются исправить это, как-то работать над этим, то тогда можно заключить, что
у них в отношениях есть какая-то любовь. If they're devotees and they just focus on Krishna, then they can tolerate each other much more easily. Если же эта пара преданные, то они просто сосредотачиваются оба на Кришне, и это придает им силу терпеть какие-то сложности. Because we need, you know, very good families. Потому что нам важны и нужны примеры хороших семей и также могущественных семей. Okay, let's see what else is wrong. The predominating gopis were bound to Krishna in such pure love. For them, there was no question of sexual love based on sense gratification. Their only engagement in life was to see Krishna happy in all respects, regardless of their own personal interests. They dedicated their souls only for the satisfaction of the personality of Godhead, Sri Krishna. There's not the slightest tinge of sexual love in the gopis and Krishna. Продолжение комментария. Гопи всецело зависели от Кришны и были связаны с ним узами чистой любви. Они и думать не могли о плотской любви, основанной на желании чувственных наслаждений. Единственный смысл их жизни — видеть Кришну счастливыми во всех отношениях. При этом они никогда не думали о собственных интересах. Свою жизнь они посвятили тому, чтобы доставлять удовольствие личности Бога Шри Кришне. Поэтому в отношениях Гопи и Кришны нет даже намека на плотскую любовь. The author of Sri Chaitanya Charitamrita asserts with authority that sexual love is a matter of personal sense enjoyment. All the regulative principles in the Vedas pertaining to desires for popularity, fatherhood, wealth, and so on are different phases of sense gratification. Acts of sense gratification may be performed under the cover of public welfare, nationalism, religion, altruism, ethical codes, biblical codes, health directives, fruitive action, bashfulness, tolerance, personal comfort, liberation from material bondage, progress, family affection, or fear of social ostracism or legal punishment. But all these categories are different subdivisions of one substance. Sense gratification, all such good acts are performed basically for one's own sense gratification, then no one can sacrifice his personal interest while discharging these much advertised moral and religious principles. But above all, this is a transcendental stage in which one feels himself to be only eternal servant of Krishna, the absolute personality of God. Продолжение комментария. Автор Шри Читания Чаритамриты однозначно утверждает, что мирская любовь сводится к эгоистическому удовлетворению чувств. В основе всех ведических предписаний, позволяющих человеку обрести славу, детей, богатство и так далее, лежат все те же чувственные наслаждения. Жажду этих наслаждений можно прикрывать заботой о благе общества, национализмом, религией, альтруизмом, этикой, библейскими заповедями, заботой о здоровье, кармической деятельностью, благопристойностью, терпимостью, заботой о личном благополучии, стремлением к освобождению от материального рабства, прогрессом, привязанностью к семье, страхом общественного обсуждения или законопослушностью. И тем не менее, за всем этим будет стоять лишь одно – тяга к чувственным удовольствиям. Любая благочестивая деятельность в этом мире продиктована главным образом корыстными побуждениями, ибо никто не станет жертвовать своими интересами даже ради самых популярных моральных и религиозных идей. На духовном же уровне человек выше подобной корости, и свой единственный долг он видит в вечном служении Кришне, абсолютной личности Бога. Всякая деятельность, проникнутая таким духом, называется чистой любовью к Богу. Ее единственная цель – доставить удовольствие Шри Кришне. А действие, совершаемое ради собственного наслаждения, есть не более чем проявление вожделения. Иногда такие действия совершаются открыто, а иногда пытаются завуалировать. All acts performed in this sense of servitude are called pure love of God because they are performed for the absolute sense gratification of Sri Krishna. However, any act performed for the purpose of enjoying the fruits or results is an act of sense gratification.
such actions are visible, sometimes in gross and sometimes in subtle form. Всякая деятельность, проникнутая таким духом, называется чистой любовью к Богу. Ее единственная цель – доставить удовольствие Кришне, а действие, совершаемое ради собственного наслаждения, есть не более чем проявление вожделения. Иногда такие действия совершают открыто, иногда пытаются завуалировать. Камера татпарья ниджа самбога кевала Кришна сука татпарья матра премата прабала. The object of lust is only the enjoyment of one's senses, but love caters to the enjoyment of Lord Krishna, and this is very powerful. Возделение толкает к удовлетворению собственных чувств, а любовь вдохновляет дарить наслаждение Господу Кришне, поэтому она таит в себе огромную силу. Okay, this one sounds really good. Loka dharma, veda dharma, deha dharma, karma. Lajja Darya Deha Sukha Atma Sukha Marma Dusyajya Arya Patta Nidya Parijana Swajane Karaye Yata Tadana Bhartsana Sarva Chagya Kare Kare Krishna Rabha Jana Krishna Sukha Hetu Kare Prema Sevana. Really beautiful, huh? That's beautiful. So amazing. Nobody can write poetry anymore that has meter and rhyme and everything. Social customs, scriptural injunctions, bodily demands, fruit of action, shyness, patience, bodily pleasures, sense gratification, and the path of Varnashram Dharma, which is difficult to give up. The gopis have forsaken all of this, along with their families, and suffered their relatives' punishment and scolding, all for the sake of serving Lord Krishna. They render loving service to him only for his enjoyment. Ради служения Господу Кришне гопи забыли обо всем, о людских обычаях, о заветах Писания, о потребностях тела и своих обязанностях, о скромности, о терпении и телесных удовольствиях, о своей корысти и о пути Варнашрама Дармы, от которого так непросто отказаться. Оставить своих близких и не побоявшись их кары и упреков, они с любовью служат Кришне, чтобы дарить ему радость. Яке кахие Кришна дреда анурага свача дота вастре яйче нахи кона дага. This is called firm attachment to Lord Krishna. Is spotlessly pure, like a clean cloth that has no stain. Такова сильная привязанность к Господу Кришне. Она безупречно чиста, подобно новой, ничем не запятнанной одежде. Report. The author of Sri Chaitanya Charitamrita advises everyone to give up all engagements of sense gratification and, like the gopis, dovetail oneself entirely with the will of the Supreme Lord. That is the ultimate instruction of Krishna in the Bhagavad Gita. We should be prepared to do anything and everything to please the Lord, even at the risk of violating the Vedic principles or ethical laws. That is the standard of love of Godhead. Such activities in pure love of Godhead are as spotless as white linen that has been completely washed. Srila Bhaktivinoda Thakur warns us in this connection that we should not mistakenly think that the idea of giving up everything implies the renunciation of duties necessarily in relation to body and mind. Even such duties are not sense gratification if they are undertaken in the service of Krishna. Very important purport there for all of us. Очень важный комментарий для всех нас. Автор Шри Чайтанья Чаритамриты советует каждому оставить чувственные наслаждения и, подобно гопи, жить в полном согласии с волей Верховного Господа. К этому призывает и заключительные наставления Кришны в Бхагавад-гите. Нужно быть готовым на все ради удовольствия Господа, даже если для этого придется поступиться принципами вед или законами нравственности. Таков эталон любви к Богу. Деятельность, проникнутая совершенной любовью к Богу, безупречно чиста, как белоснежное, только что выстиранное полотно.
В этой связи Шрила Бхактивинода Такур предостерегает нас от ошибочной мысли, будто отказ от своего отказ от всего подразумевает и отказ от обязанностей, относящихся к телу и уму. И исполнение таких обязанностей не будет относиться к чувственным наслаждениям, если делается это в духе служения Кришне. Especially for family people, you know, we have duties. We don't have to give them up, and we have to understand it's all for Krishna, and not think that it's all in all. The materialists, or even the Varnashram people, they think just to do your duty in the material world, raise your children, have grandchildren, give charity, that's everything, but that's not everything. It's just part of life. That's human life, but everything means we're offering everything to Krishna, understanding the servants of Krishna. И нам надо понимать, что ну, просто полностью предаться Кришне, это не значит, что все бросить, в особенности для семейных людей, потому что у них есть свои обязанности, им надо заботиться о теле и о своей семье. И самое важное, что надо тут понять, что это надо делать как служение Кришне. Atayva kama prema bahuta antara kama anda tama prema nirmala bhaskara. Therefore, lust and love are quite different. Lust is like dense darkness, but love is like the bright sun. Поэтому между вожделением и любовью есть огромная разница. Вожделение подобно непроглядной тьме, а любовь яркому солнцу. Атева гопи ганера нахи кама ганда, Кришна сука лаги матра, Кришна се самбанда. Thus there is not the slightest hint of lust in gopi's love. Their relationship with Krishna is only for the sake of his enjoyment. Таким образом, в любви гопи нет и тени вожделения. Их отношения с Кришной имеют единственную цель – доставлять ему удовольствие. Okay, one more. Yate sujita charanam guru ham saneshu vita kshanai priya tadimahi karkasteshu tat tavim atasi tat satate nakim swit purpadi bir brahmati dir Bhavad Ayusamna. Oh, dearly beloved, your lotus feet are so soft that we place them gently on our breast, fearing that your feet will be hurt. Our life rests only in you. Our minds, therefore, are filled with anxiety that your tender feet might be wounded by pebbles as you roam about in the forest path. О, дорогой возлюбленный, твои лотосные стопы столь нежны, что мы с великой осторожностью водружаем их себе на грудь, боясь причинить тебе боль. Тебе вся наша жизнь, поэтому нас беспокоит, что камешки на лесной тропе, по которой ты идешь, могут поранить твои нежные ноги, стопы. This text from Srimad Bhagavatam 10.31.19 was spoken by the gopis when Krishna left them in the midst of the Rasa Lila. Этот текст Шримад Бхагаватам произнесли гопи, когда Кришна покинул их в разгар танца раса. Okay, we'll stop there. This is really nice. Huh? Yeah, so сегодня мы остановимся тут. I hope, you know, whoever is tuned in here can tune into this marathon reading for at least a little bit. Я надеюсь, что те из вас, кто сейчас тут находится, что вы хотя бы на чуть-чуть могли бы подключиться на этот марафон чтения, который сейчас начался.
It's good for us, but it encourages them to continue doing that. Это также благотворно для нас, но это также и вдохновит их продолжать это делать. So, thank you very much. Спасибо. Спасибо вам большое. Murari sent a little video of the Harinam. It looked like some really wild people joined in this night. Я вчера видел видео, которое послал Мурари в читании с Харинамой, и выглядит, что какие-то прямо оторванные люди присоединились, или, может, они были даже пьяны. That may not look so good to, like, uppity people, but even though those people, whatever crazy they are, because they chant and dance to the Hare Krishna mantra, they're really exalted people. They're very fortunate. И, конечно, со стороны иногда это может, ну, не очень на самом деле выглядеть, но в то же время тот факт, что они присоединились к харинаме, танцевали, хоть это были и безумные танцы, и пели святые имена, это делает их очень возвышенными людьми. Even for just a few minutes they forget, you know, everything and just jump and dance and go wild, but they're Krishna. Otherwise they'd be dancing crazily and who knows where, you know. И хотя бы на эти пару минут, в которые они участвовали в киртане, так танцевали, поспевали святые имена, они забыли о всех своих страданиях и были с Кришной. А если бы не эта возможность, то они бы просто так же безумно где-нибудь на дискотеке танцевали, и это было бы бессмысленно. So, okay, questions? Yeah, I had a question, I will say it in Russian. Я хотела поинтересоваться, у нас принято поклоняться Божеству Чайтане вместе с Нитянандой вместе. И вот читая эти, ну, читание Чайтамриту, мне интересно, почему мы не поклоняемся тоже Господу Чайтане отдельно, ведь это объединенная форма Рады Кришны. So, I was asked, my question is that usually we worship Lord Chaitanya together with Lord Nityananda. But as we read the Chaitanya Charitamrita, I had a question: why sometimes we not worship only Chaitanya because it's a combined form of Radha and Krishna together? Well, like we don't normally worship just Krishna. Это наподобие тому, что мы обычно не поклоняемся Божеству Кришне отдельно самому. So, you know, he's never alone. Потому что он на самом деле никогда не один, не сам. So that Gaudiya Math temples, they have Radha and Krishna with Lord Chaitanya. Например, храмы Gaudiya Math, у них есть такое, что у них обычно стоят божества Радха Кришна и Господь Чайтанья. And that's from, you know, Chaitanya Charitamrita, when Lord Chaitanya was witnessing Radha and Krishna's pastime. И такая форма поклонения, она из Чайтанья Чаритамриты, когда Господь Чайтанья был свидетелем игры Рады и Кришны. And when Prabhupada, when Radha Madhava first came to Mayapur, Prabhupada said, go get a Gauranga, the same size. So if you see the small deities there, there's Gauranga, Radha Krishna and Gauranga. Yeah. Когда большие божества Радха Мадхава прибыли в Майяпур, то Шрила Прабхупада попросил, чтобы принесли такого же размера божества Гуранги. И это имеется в виду маленькие божества, их можно видеть на алтаре внизу. So, we worship Lord Chaitanya with Panchakatva, with Nithai, with Gadadhar. Поклоняемся Господу Чайтанье как Панчататве со всеми членами Панчататвы, Гададхар Пандит и так далее. In a few ISKCON temples, for some reason, they have that Radha Krishna with Gauranga. Durban has like that, and Chaupati. Есть всего лишь несколько храмов ИСКОН, где можно увидеть, что там стоит Радха Кришна и одно мурти Господа Чайтанья, но мне это непонятно, почему, по какой причине. Например, в Дурбане такой храм.
and the Govardhanika village. И Говарданико Виллидж тоже такое. So, that's why. When we worship Gorga Dadhar, which we don't normally have in our temple, but Prabhupada said we could. That's Radha and Krishna. It's a way of worshiping. И, например, когда идет поклонение Гурга Дадхару, это поклонение Рада и Кришна. У нас нету таких, ну, таких божеств в наших храмах, но Шрила Прабхупада говорил, что если идет такое поклонение, то это поклонение как Раде и Кришне. And because we're mostly the Sankirtan movement, and everything comes from that, so Gaur Nitai or the Sankirtan team. И так как мы являемся движением Санкиртаны, и все происходит именно из этого, то мы поэтому поклоняемся Гора Нитай, потому что Гора Нитай не является как командой, основополагающей Санкиртану. So there are, you know, there's like that one temple in Vrindavan, it's a big Gauranga. Например, во Вриндаване есть один храм, там стоит одно мурти, это божество Большого Господа Чайтани. You know that one, right? Yeah. That was established by Pujari Samrata Raman. И это божество было установлено, оно было установлено Пуджари из храма Рада Рамана, они его привезли и установили. And there's Dameshwar Mahaprabhu. We go there also. Prabhupada didn't give us that direction. It's called just Lord Chaitanya. И также есть Дамешвар Махапрабху в Майяпуре, которую мы все посещаем. В то же время Шрила Прабхупада не давал нам такого направления. Okay. That's all Thank I can very much. I've never That's seen any direction to do it. That's probably why we don't do it. Ну, то есть я не видел нигде таких каких-то указаний так поклоняться, поэтому мы так не делаем. Okay, any other questions? Еще какие-то вопросы? Only questions of this sort are capable of completely satisfying yourself. Questions about Krishna. Какие-то вопросы у кого-то? Okay, so thank you all very much. You know, there's some of you that are just always there for all these classes. It's a special enlivening for me to see that some people have such a ability to sit and listen to Chaitanya Charitamrita. И, знаете, я хотел сказать, что я поражен, потому что я вижу, что некоторые из вас просто на постоянной основе вы участвуете в этих встречах, и это очень меня вдохновляет видеть, что есть люди, которые так любят, ну, могут сидеть так долго, слушать течение, читая на Чаритамрите. Вриндавати выглядит по-разному каждый день. И мне все время надо присматриваться и пытаться понять, кто это. Okay. So I see Bo and Brick running around the house now. Приходор, я вижу по дому, бегает все. They have a... Mohini is always there. But today, no Tila. Mohini всегда тут, но сегодня без Тилоки. You've been dancing or something? She's studying how to dance the Govind. Breakdance? She's studying to dance to the Jayadev song, Gita Govinda. Махини Мурти сейчас изучает танец по Гита Говинде.
I hope you're giving some lessons also and distributing some books. So now they have a big program in London. Saw the movie. They're a huge group of devotees in the subway station, just like ours. Я надеюсь, что ты успеваешь и учить других танцам, и также распространять книги. Сейчас я видел недавно видео из Лондона. В подземке большая группа преданных распространяет книги, как в былые дни. A lot of places in Europe like that. It seems like this dreaded second wave is not coming. И во многих местах в Европе такая большая активность, что так выглядит, что вообще у них нет этой темы второй волны. So let's keep ourselves, you know, immune system strong, live right, eat right. Нам надо постараться всем сейчас правильный образ жизни вести, здоровый образ жизни, питаться правильно, режим соблюдать для того, чтобы укрепить свою иммунную систему. Take zinc and vitamin A. You can buy all that stuff easy in Israel. Кушайте цинк, так, витамин D, А, это все можно сейчас купить. You know, whatever else. Any good food, good exercise, get some fresh air, go in the forest. Упражнения, хорошая, полезная пища, будьте побольше на воздухе, выезжайте на природу. Go in the forest, go to the beach, you know, where you get fresh air. Идите в лес или на побережье, везде, где вы могли бы получить чистый воздух. Ariel is quite good for air. На самом деле, Ариэль — это очень хорошее место для того, чтобы напитаться чистым воздухом. Okay. Спасибо. Тамухара. So much backlight. Can't see my face. All right. Hare Krishna, bye-bye. Hare Krishna. Everybody, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna. Krishna Krishna, Hare Krishna. Hare Krishna, let me hear it. Hare Krishna. Rama, Rama. Hare Krishna. Hare Rama, Hare Rama. Thank you. Спасибо, everyone. Мои поклоны, всем хорошего дня, Экадыши, Филат, Экадыши. Hare Krishna. Hare Krishna. 150 миллионов кругов джапа. Have a nice day, Hare Krishna.